батарей очень горячий. Сейчас как раз идет именно продувка вот этой всей системы отопления. Старт нового учебного года в этом детском саду проходит на позитивной ноте. Главная радость – до холодов успели поменять батареи. Прежние прослужили 30 лет. Отопление включили несколько дней назад. В этом году у нас была заменена полностью вся система отопления. И нам, слава богу, попался хороший подрядчик. Все качественно, все сроки. Новым, а главное горячим батареям не нарадуются и воспитатели, и сами дети. Теперь в группе можно ходить налегке. Родителям не придется опасаться, что ребенок простудится во время сна. Сейчас детям комфортнее, они могут ходить не только в колготочках, но и в носочках и футболочках, соответственно. Такая теплая атмосфера в каждом третьем садике республики. Тепло только начали запускать. В очереди школы, больницы, спортобъекты, библиотеки. В целом, к началу отопительного сезона в республике практически все готово, сообщил сегодня Минстрой. У нас сейчас готовность котельных почти на 100%. Остается 6 котельных, которые не подготовлены. Одна котельная в Пестричинском районе, одна котельная и 5 котельных в городе Казани. По объектам образования также готовность, мы видим, остается у нас в 2 районах. Это Пестричинском и Заинском. Объекты здравоохранения Менделеевский и Азнакаевский. В 14 районах Татарстана центрального отопления нет. Здесь используют двухконтурные котлы, которые чаще всего находятся в собственности самих жильцов. И они сами принимают решение, когда включить. Алексей Фролов призывает жителей тщательно относиться к плановому осмотру и ремонту оборудования. В прошлом году в Татарстане было несколько летальных случаев из-за взрыва газа. К сожалению, они и в Казани были по причинам газовых горелок. У нас в прошлом году и, как вы помните, в Зеленодольске был случай нехороший, связанный с взрывом газа там, в жилом доме. И в период подготовки к новому отопительному периоду управляющие организации, то есть мы от них требуем, чтобы они провели мероприятия, связанные с проверкой дымоходов и вент-каналов. По нормативу тепло в жилые дома должны подать, если в течение 5 дней среднесуточная температура будет меньше 8 градусов. Пока в Татарстане было гораздо теплее, но уже к четвергу в республике похолодает. На сегодняшний день тепло в Татарстане есть лишь на трети соцобъектов и жилых домов. О массовом запуске тепла можно будет говорить только через неделю, 20 сентября, в понедельник. Юлия Гоголь, Олег Мыльников, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.